Привет, друзья! Недавно я приобрел костровую чашу Рихтер и скажу вам, что я очень доволен. Мы с семьей живем в нашем доме уже почти 10 лет, проводим время на улице и в доме. На улице жарим шашлыки, моем машины, поливаем газон, садим любимые растения. Часто к нам приезжают друзья пообщаться, посидеть, отдохнуть. Как раз друзья и посоветовали нам купить костровую чашу, потому что до этого у нас место под костер было просто огорожено сибитом. Было не очень красиво. Сейчас же, по совету друзей, я приобрел костровую чашу. Что мне нравится в костровой чаше, это то, что дрова не распадаются. Очень легко поджигать, зола не распыляется и легко доставать совком. Ну и вид очень приятный. Нравится нам вечером собираться с семьей возле костра, с друзьями, общаться, выпить чашечку чая, рассказать пару интересных историй. Мне нравится. Всем доволен. Спасибо.